Майстриня Кристина Акопян у нас в гостях и сегодня будем мы делать очень красивую композицию строянт. Доброго дня, Кристина. Здравствуйте. Как вы уже сказали, мы сегодня приготовим композицию из конфет. Для этого вот у нас уже есть вот такие заготовки. Да. Я выбрала на сегодня красный и зеленый цвет и сейчас мы приступим непосредственно к изготовлению данных цветков. Серединке этого... будет у нас тюкаречка. Да, да. Вот. Наши конфеты. Да. Для этого нам необходимо сначала приготовить лепестки, из которых мы будем составлять наши цветы. Вот, можете посмотреть, это гофрированная бумага, называется креп бумага. Она бывает двух видов. Нам подходит более плотная бумага. На данной бумаге мы видим различные линии и от этих линий мы будем уже отталкиваться. Итак, для того, чтобы нам сначала сделать бутон, необходимо разрезать бумагу приблизительно 6-7 сантиметров размером. Мы делаем вот такую ниточку, так? Для начала, да, такую. Вот такую нашим глядачам покажем, вот такой бутон, а у середины у нас Вот такая трояночка, еще не распустилась. Нам необходимо полтора полтора разреза, то есть вот мы видим одна линия и еще половинка. Мы ее разрезаем. Это будет основанием для нашего бутона. Для того чтобы бутон наш получился, необходимо подрезать данную бумагу по краям. Что мы и делаем? Небо палюстикой. Да, Кропа? Да. Вот. Ну а теперь придаем ей форму. Выгибаем ее. Наша бумага довольно таки гибкая поэтому проблем у нас нет вот мы дальше берем конфету которая уже поставлена на шпажку и загибаем второй край для того чтобы он не торчал и не мешал нам и ховаем все да. вот таким образом плотно оборачиваем нашу конфетку Цукерочка я основой для нашего бутона. Да, как мы видим, наш бутон почти готов. Придаем форму, зажимая э, кончик, э, вот. а сейчас нам необходимо это все зафиксировать. Фиксируем мы ниткой, нитка может быть любого цвета, мы можем и приклеить или, щоб чтобы не пошкодити эту а, горочку, лучше использовать нитки. Для того, чтобы, ну, неудобнее удобнее нитками работать. В принципе, можно и клеить, просто впоследствии, когда мы будем делать уже более э, раскрывшийся цветок, то нам будет неудобно клеить. Поэтому я их завязываю. Я бы попросила вас так. придержать. Ой, тут? -то. Ага. И мы завязываем. И квіточка уже у нас будет готова, так? Да, один из цветочков, ну, почти готовый. Мы его еще завершим. Okay. Вот таким образом мы видим, что у нас получился уже один бутон. Мы продолжим нашу работу. Нам необходимо далее сделать более пышный цветочек, как вот этот. В основании нашего цветочка будет такой же бутон, поэтому я его еще раз не буду делать, а просто приступлю к изготовлению дальнейших лепестков. Будемо робити далі колестки, і у нас вийде ось така квіточка. Покажемо нашим глядачам, поки Лі Кристина вирізає. Так? Така гарна троянда у нас вона в справді виглядає, як справжня. А, вообще, можно использовать разное количество лепестков. Я в середньому використовую 7 або 8. Но в зависимости от их количества, цветок будет более пышный или менее пышный. Тут уже А сколько у троянди у нас 7-8. В среднем я так использую. В принципе, троянда выглядит чудово. Мы разрезаем размером приблизительно 3 см для наших следующих лепестков. Также разрезаем концы, округляем их. Пробуем полюстки, схожими, схожими на страшные. А, да. Берем шпажки и начинаем придавать форму необходимую. Мы заворачиваем оба конца. Есть такой небольшой секрет, как ты такой, скажем, справедливости. Да, микористку. поскольку бумага довольно-таки гибкая, в принципе, она поддается любым действиям. И таким образом мы вот так выдавливаем, и получается уже, в принципе, готовый лепесток, который мы в дальнейшем будем использовать. Мы еще сделаем несколько, чтобы нам хватило на один цветок. Так, як и танзан. Да. штучек. Так, знову, есть такие секретные закручиваем. Загинаем. Да. Можно выкраштовать до дуречи, будь які прилади, так тоненькие. Палочки, да. які дома. Посередине тоже загибаем, раскрываем по бокам. В принципе, форма может быть любая, вы можете импровизировать. Ну, в данном случае все мои цветы такие, поэтому я уже делаю их. По такой схеме. Далее мы берем лепесток и начинаем по очереди их располагать вокруг нашего нашего заготовка. Один, второй лепесток должен начинаться с середины первого. И таким образом мы раскладываем все 7 лепесточков. Сразу все 7. И потом ее Да. Впоследствии мы зафиксируем ниткой. Сдается еще троянда у нас пышно. Мы а... будем ее расправлять потом. Да. Можно еще один поставить. Вы смотрите, то есть, если вы видите, что ряд завершен, то можете фиксировать. Если вы видите, что э, возможно поставить еще один лепесток, то вы его... Закрываем его доли. Да. Все, теперь можно фиксировать наш цветочек. Так за допомогою нитки. Да. Дуже гарно потихоньку завязаться, чтобы в якому разе наша стояндочка не развязалась, не распалась. Да, надо быть аккуратным, поскольку нитка может лопнуть, если приложить слишком много силы. Вот. Завязываем. Что такое Чем можно достать цукерочку керочку и троянду не засовать? Это зависит от того, какая конфета используется. То есть в данном случае мы ее клеили на шпажку. В данном случае цветок в любом случае испортится. Но если вы найдете конфеты, в которых нет никакой необходимости ее приклеивать на шпажку, то да, конфета может без каких-либо воздействий на цветок может быть. Можно ее дождать. Ага, а, да, теперь мы придаем форму, как же придать такую пышность, как этому цветку. Мы вручную придаем форму, мы начинаем расправлять каждый лепесточек, просто придавливая его к основанию. Мы не переживаем, а что можно на что Потому что мы зафиксировали, да. Но а, а если развязалась, ничего страшного, можно его швидко переработать. Да. Вот таким вот образом мы видим, что уже цветок более пышный становится. Вот. Ну, а дальше в уход, э, по своему вкусу придаёте необходимую форму к просто что... моделируем эту дорожечку. Да. Вот. И вот такая у нас готовочка уже получилась. А э, дальше мы сделаем ещё э, искрасные цвета, алёненько и у нас будет целая композиция. Да. А да. ну, пока вы вирізаєте ці листочки, я пропоную нашим глядачам подивитися роботи Кристини. Які в нас є в електронному вигляді, тож попросимо наших інвішерів показати цю красу. Ось такі композиції можна зробити. Це все троянди, так, Кристина? Так. Да. Різноманітні, чудові. Навіть у нас букет для нареченої є. Так, uh, да, цвіти можна робити не тільки рози, це можуть бути тюльпани, пропуси, лілії, і різки. Это еще долго по дороге свята. Да, это хорошо еще тем, что, в принципе, э, срок хранения конфет около 6 месяцев приблизительно, то есть э, ваша композиция может простоять довольно-таки долго, радовать глаз и, в принципе, ничего с ней не случится. И чем больше троян мы сделаем, тем будет объемнейшая композиция. Да. Сегодня мы будем делать такую, скажем, мини-композицию. Так, у нас вот сердце сейчас представлено. Там і цукерки, і зразу оформлення. Ось такі чудові також, гадаю, букет для нареченої. Дуже солодкий. Чудово виглядають усі квіти, як справжні. Можна прикрасити будь-яке свято. І квіти ніколи не зів'яли. Да, так, це плюс наших робот. Скільки максимально троянд ви робили для композиції? А максимально це була сплатна. классический вариант. Это был целый букет, так? Это было как сердце, то есть в сердце была 101 роза, так и э, просто букет картинки из 101 бутона роза. Справжние романтики замовляют для да. такие композиции. Кидаю, дуже багато часу пішло на виготовлення 10 троянди. так, ну, да, щастя, я вже набіла руку, тому... після 100 однієї, <реш> взагалі за 20 хвилин можемо зробити да. також багато. Вот, ми э, по той же схемі придаємо форму нашим ліпісткам. Зразу ми робимо пелюстки, а потім будемо робити вже зразу і бутон uh, да. та й пелюстки. Для нашої композиції мені необходимо 9 цветочков. Не забываем, що це должно быть нечетное число. Ну, у нас вже готово 6. Зараз ми еще 3. І потім ще робити зелененькі листочки. Да. Наші глядачі вже роздивилися зелену троянду. Покажемо ще червону, яку зараз. Кристина майстерно виконує ось така вона. Ну, червона взагалі як справжня. Здалеку навіть не відрізнити. Да. І ще й секрет всередині. Взагалі приємний подарунок. Ви загинаєте по два пелюстки, так? Чи а, зразу можна всі? А, а, желательно, ну, я беру три і чотири. мені так удобніше. можна по одному. Для новичков многие боятся, просто сразу все делать могут испортить. Ну, кому как удобно. Вот. И теперь мы начинаем делать. А, для начала надо закрепить наши конфеты к шпажке. Шпашка вот такая у нас длинная. А, обычно она называется шпажка для шашлыка. Но сегодня мы будем ее использовать немного в других целях. А, мы ее можно взять и к такой. або будь-що вигадаємо да. От. І закріпляємо клей. Да. Трошечки клею. І будемо приклеювати цукерку, але обережно щоб сама цукерка не приклеїлась. Да. Ось так ми прикладаємо к обертці і заворачуємо її. Таким образом ми закріпили нашу конфетку на шпажці. Ми закріпимо всі конфетки. Я гадаю, якщо був подарунок зі 100 однієї троянди, то майстерність по витяганню цукерок у не точно з'явилася. Да. Тому що дуже обережно потрібно їх витягти, бо такі шедеври пошкодити дуже жалко. Угу. І знову ми відрізаємо. Трошки чоловічої роботи на день дітній плечі. Композиція з це, в принципі, доволі такої... Обширное понятие, поскольку это не только цветы, это э, и скульптурные работы. Как мы видели э, в моих работах, это была кукла, которая полностью... Ну, кукла, естественно, мы покупаем, но форма уже придается вручную, благодаря пенопласту. Пробуем мои дизайнерские сукни. Да. А, сейчас мы начинаем уже изготовление следующего цветочка. Мы загинаем второй краешек. и Обережчиво і ховаємо його всередині. Uh -huh. Я гадаю, що головне ще попередити людину, яка отримає такий подарунок, що всередині цукерочки, uh -huh. можна і не здогадатися. Можливо, це просто троянди, які вирішили подарувати. Да. Желательно. Предупреждайте, же. звісно. Многі не, не достають конфети, тобто... Есть... Боячиться пошкодити, а а, да. ж така краса. А, красота пусть останеться, але все-таки вже на любителя. Можна трошки почекати, поки там ще можливість є, скільки шоколад може зберігатися, а потім да, зафіксуємо. А якщо кожен полісток прикріпити за допомогою клею? Яка будет oh. разница? Они будут хуже uh, uh, триматися? Нет, клей то, uh, также хорошо фиксирует, просто, uh, возможно, появится uh, тут такие uh, грубые uh, выступления, да. Это. Вот, поэтому я фиксирую все-таки клей. Ну и все-такая ваша особенность. Да. Тугенько, щоб у нас нічого не розпалося. Про всяк випадок, щоб не розв'язалося. Ось так фіксуємо нашу трояндочку, і вже пелюстки точно нікуди не дінуться. будь ласка, пристайте. Так, так. Щоб вузик наш був угу. кріпкінь. Yeah. Вот. Также придаем форму, спиная все лепестки к основанию. На наших очах народживается дырка. стоянда, что я на спрашиваю. И вот таким вот образом мы получили нашу красную розочку. Yeah. Вот так. Yeah. И нам осталось сделать еще два бутона для завершения. Бутоны делать, конечно, попроще. Их швиденько, а потом будем делать листочек. Да. Вся композиция у нас уже вышла. У нас есть три зелененькие, три червоненькие и два бутона. у нас остается около 5 минут на мастер-класс, тоже. давайте, быть, покажем нашим глядачам, как делать листочки. Ага, да, сейчас мы... Сейчас очень швидко плине, на жаль. А, вот. Сейчас мы сделаем листочки, мы берем зеленую гофрированную бумагу более темного цвета, чем наш цветочек, и разрезаем ее. У нас должно получиться вот, вот такой заборчик, скажем так. А, обычно я беру по 3 а, зубчика. Если цветок очень большой, то можно и 4. То есть мы для наших а, распущенных, распущенных, 3, да, для распущенных цветов возьмем по 4, а для бутонов по 3. А, для этого нам понадобится а, тейп-лента. Тейп-лента это флористическая лента, ее, в принципе, можно а, найти во на многих магазинах. Она доволі таки розпространена. Майстри не знають, де її придбати, да. Е, да. Так. Е, тейп Тейплей на клейкій основі, поэтому ми просто починаємо фіксувати зелену частину нашого цвіточка. Просто фіксуємо, і те, що залишилося від квітки, у нас стає частиною квітки, так? Да? Так. Да. Ну и для того, чтобы уже более естественный вид придать, мы вот так заворачиваем каждый зубчик, отрезаем лишние нитки. И вот так вот у нас получился уже готовый цветочек, который можно впоследствии использовать для композиции. То же самое мы проделываем и с бутоном. Для него мы уже берем три зубчика, І так само Зворачуємо. ми будемо кріпити за допомогою клейкої. Ми не будемо робити ніжку, вона буде маленькою, так? бо ми плануємо да. зробити композицію. Угу. Ось вот таким вот образом ми закончили наші цветочки, а зараз ми перейдемо к формированию непосредственно донышка для нашей композиции. Это тупус от выпивки. Может В принципе, быть, да. Будет да. Мы берем пенопласт и его оборачиваем зеленой бумагой, для того, чтобы впоследствии не было видно никаких лишних деталей. Мы бумагу клеим. Робимо основу для наших квітів. І, я гадаю, ці шпажки ми будемо втикати ж, у напар. Ось так ми приклеїли. приклеїли. І тепер нам необходимо да, Ніжньою частину. Основа для композиції готова. Ми її тепер поміщаємо у серединку. Так. Е, да. Нам необходимо немножко клея по всему периметру. Так. Да. так, у нас остается буквально одна хвилетка, то ж мы, может быть, расскажем нашим глядачам, что мы будем далее делать, и когда каждая мастериня уже зориентуется. Да, и таким образом мы начинаем нашими шпажками проделывать дырочки для того, чтобы цветок можно было поместить в середину. Мы Трошечка отрезаем да реза, дальнейшую а? часть и помещаем наш цветочек да. посередине. Дальше мы уже формируем в любой последовательности, как вам понравится, и придаем уже тот вид, который, в принципе, вы бы хотели увидеть. В принципе, это не сложно, каждый это может сделать, поэтому пробуйте. Та головне, що ми навчилися робити ось такі чудові квіти, композиція створюється. Да. Такі трояндочки вже є. Да, ще третю. Да. Так, можна ще третю туди помістити. І ось, так, ось така композиція виходить. Дуже швидко можна зробити троянди, ще да. декоруємо наш вазончик, і виходить дуже гарно. Дуже дякуємо, Кристина, за майстер-клас, за такий корисний, смачний. Гадаю, що кожна майстриня обов'язково спробує зробити таку трояночку і подарувати своїй коханій людині. На сьогодні це все. Але не поспішайте перемикати, бо прямо зараз для вас дуже смачний сюжет. А ми прощаємося. До побачення. До Побачення!